С конца 2012 года город Мелитополь в без власти и произвол смотрящий. С конца 2013 года в Украине происходят революционные перемены. На сегодняшний день прошли выборы президента Украины. Проближается 100 дней вашей, Сергей Анатольевич, работы на должности секретаря городского совета. Учитывая ситуацию, которая сложилась в городе Мелитополе, городской актив при поддержке неравнодушных горожан считает нужным сделать следующее заявление. Городской совет избавил город от мудрого руководства секретаря городского совета Чапу, полностью управляемого представителем и смотрящего в лице помощника мэра Фалько и депутата областного совета Шанина. И выбрал нового секретаря Сергея Анатольевича Минько с целью наведения законности в городе и прекращения работы коррупционных схем. Сергею Анатольевичу от предшественников по наследству достался разбалансированный и неукомплектованный управленческий аппарат, полностью разваленное, запущенное коммунальное хозяйство, образование и медицина свободном плавании, архитектура и земельные ресурсы, работающие только на реализацию схем обогащения, система закупок и тендеров из разряда совершенно секретно, профильные депутатские комиссии и комиссии исполкома, которые работают только по сценарию, проваленные общегородские программы и проекты стратегического плана развития города, рынки, КПРТУАЛ, городские парковки, маршрутные такси, жеки совершенно независимые коммерческие структуры и так далее. Прекратили свою работу, свою деятельность, насаженные свыше организаторы и, и руководители Заречу, Кацила Коци, и БЛО. Но до сегодняшнего дня у роля управления отделов исполкома и коммунальных предприятий находятся люди, назначенные на должности варягами из Одессы, которые старательно отрабатывают схемы для нужд смотрящих. И и создается такое впечатление, что эти кадры продолжают работать по ранее запущенной программе. Для этих целей были назначены начальник управления социальной защиты Коротков, начальник горздравого тела Покровенко, начальник городского отдела образования Елисеева, его заместитель Судаков, директор коммунального предприятия коммунальная собственность Трухин, начальник управления коммунальной собственности Котлов, директор житлосервиса и «Ритуал». За период управления Сергеем Анатольевичем ничего не изменилось пока к лучшему. Работа исполкома и его служб ничем не проявилась и незаметно на улице города. Работы коммунальных служб не видно. Благоустройство, озеленение, ремонт дорог и прочее состояние жилого фонда оставляют желать лучшего. Город фактически находится в хозяйственном ступоре. Медицина, образование, архитектура, коммунальная собственность и земельные ресурсы работают по заранее заложенной программе и никаких но ну никак не в интересах громады. Исполняющие обязанности городского головы бережно сохранил ценные кадры, непосредственно причастные к развалу этого городского хозяйства. Одновременно с этим начинаются совершенно неоправданные кадровые новшества и эксперименты. В городском совете и исполкоме появились не только юные стажеры без опыта работы и специального образования, которые уже очень сильно хотят по руководить, но и матерые взяточники из прошлых схем. Выносятся на утверждение совета структура исполнительных форм с должностями под заказ. Э, с, гру большая группа заместителей мэра и, помощь, mm -hmm. и помощник Фалько не нужны и не, нуж, и, и не по карману городскому бюджету. Создается впечатление, что все эти схемы и кормушки сбора денег сохранены и будут использованы на следующих выборах для покупки голосов. Заявление городского головы, исполняющего обязанности городского головы о том, что он плотно занят сохранением согласия и спокойствия в городе, не имеет под собой очереди. Спокойствие в городе Мелитополе обеспечено исключительно благодаря действиям активных и неравнодушных жителей города. На сегодня Сергей Анатольевич не проявил ни одной адекватной попытки возглавить и организовать реальные действия в этом направлении. Учитывая вышеизложенное, предлагаю снять с повестки дня сессии кадровые вопросы как неподготовленные, срочно создать профильные депутатские комиссии с привлечением городской общественности, и всестороннее рассмотрение, рассмотреть и регулировать ключевые кадровые вопросы в городском совете, в управлениях и отделах исполкома, коммунальных предприятий города и обеспечить свободный доступ к граждан к обще общественным движениям, к организациям коммуна и коммунальным средствам массовой информации. Александр, спасибо. Обязательно.